Приветствую, коллеги! Взгляните на эту запись. Перед вами реконструкция событий, предшествовавших исчезновению научно-исследовательского батискафа «Посейдон-4» в зоне А7 Северного Ледовитого океана 12 лет назад. Официальная версия – техническая неисправность, разгерметизация. Стандартная формулировка, которая, как вы понимаете, абсолютно ничего не объясняет. Но найденные обрывки бортовых журналов, последняя аудиозапись и расшифровка телеметрии рассказывают совершенно иную историю. Историю, которая до сих пор заставляет меня пересматривать все, что мы знали о глубоководных экосистемах и, возможно, о самой сути нашего мира. Целью миссии было исследование аномально низкочастотных акустических сигналов, исходящих с глубины более 2 километров. Эти сигналы, обнаруженные впервые еще за 3 года до описываемых событий сетью автономных гидрофонов, были классифицированы как неизвестные, что в нашем мире означает не поддающиеся ни одной из известных классификаций. Их спектр не соответствовал ни тектоническим процессам, ни миграции китов, ни даже антропогенному воздействию. Последнее, учитывая удаленность зоны А7, было абсолютно исключено. Частоты колебались в диапазоне от 0,5 до 3 Гц, с периодическими всплесками до 7 Гц, что само по себе уже странно для такой глубины. Интенсивность была непостоянной, но достаточно мощной, чтобы фиксироваться на расстоянии до 500 километров. Именно это и стало причиной отправки Посейдона-4. Представим экипаж. 3 человека. Капитан Константин Волков, 38 лет. Ветеран глубоководных исследований, 5 погружений на глубины свыше 4 километров. Он был известен своей хладнокровием и методичностью. Второй пилот и главный инженер Елена Соколова, 32 года. Выпускница МГТУ имени Баумана, гений в области автономных систем и материаловедения. Именно она модернизировала систему герметизации Посейдона-4, сделав его одним из самых надежных аппаратов своего класса. И, наконец, океанолог и специалист по акустике, доктор Игорь Максимов, 45 лет. Человек, чьи работы по биоакустике Арктики стали классикой. Никаких предпосылок к панике, никаких личных конфликтов, только слаженная высокопрофессиональная команда, которая должна была выполнить рутинную, хоть и опасную задачу. Температура воды на поверхности была около минус 1,8 градуса, что обычно для полярного региона. Давление на целевой глубине, напомню, составляет около 200 атмосфер. Изначально все шло по плану, согласно протоколу. Но это изначально оказалось лишь прелюдией к тому, что ждало их внизу. Посейдон-4 был не просто батискафом. Это была передвижная лаборатория, способная выдерживать экстремальные нагрузки и собирать данные с беспрецедентной точностью. Его титановый корпус, усиленный керамическими композитами, был рассчитан на разрушающее давление в 500 атмосфер, что давало солидный запас прочности. Он был оснащен новейшими гидрофонами с диапазоном чувствительности от 0,1 Гц до 100 кГц, многолучевым эхолотом, доплеровским сонаром и мощными прожекторами, способными пронизать даже абсолютную тьму Абиссали. Система жизнеобеспечения была рассчитана на 72 часа автономной работы с возможностью расширения до 96 часов в аварийном режиме. Связь с надводным судном-носителем «Арктическим щитом» осуществлялась через акустический модем, который передавал данные со скоростью до 10 килобит в секунду, и резервный оптоволоконный кабель, который разматывался по мере погружения. Все было продумано до мелочей. Первые часы погружения, согласно бортовому журналу Волкова, проходили абсолютно штатно. 08:00 UTC. Начало погружения. Расчетная скорость 0,5 метров в секунду. Давление 1 атмосфера. Системы в норме. Настроение экипажа рабочее. Ожидаем первых контактов с целевыми сигналами на глубине около 1,5 километра. Максимов уже настроил свои приемники как ребенок перед Рождеством. Соколова проверяет герметичность каждые 50 метров. Все идет по графику. Погружение в арктические глубины – это не просто снижение. Это погружение в мир, где свет не проникает, где звук искажается, где каждая молекула воды давит на корпус с невообразимой силой. Взгляните на данные телеметрии. Температура забортной воды стабильно снижается, достигая минус 0,8 градусов Цельсия уже на глубине 200 метров.
Затем медленно опускается до минус 1,6 градуса Цельсия к отметке 1000 метров. Давление нарастает линейно, и к 1000 метрам оно составляет уже 100 атмосфер. В кабине, разумеется, поддерживался комфортный микроклимат, но осознание того, что за стальным окном находится бездна, способная раздавить тебя в мгновение ока, всегда давит на психику. На отметке 1200 метров Максимов, согласно его личному дневнику, начал фиксировать первые слабые отголоски искомых низкочастотных сигналов. 11-15 UTC, глубина 1210 метров, давление 121 атмосфера, температура минус 1,7 градуса Цельсия, первые слабые импульсы на 1,2 Гц. Интенсивность крайне низкая, но паттерн соответствует ранее зафиксированным аномалиям. Это не тектоника и уж точно не биологический источник. Слишком ритмично, слишком механистично, если бы не отсутствие гармоник. Будто нечто огромное, но очень медленное, пульсирует внизу. Волков приказал увеличить чувствительность гидрофонов. Соколова докладывает о незначительном, но стабильном падении температуры в зоне кормового отсека. Списали на особенности термодинамики. Это незначительное падение температуры в кормовом отсеке, как мы теперь понимаем, было первым звоночком. Не критично, всего на 0,05 градуса ниже нормы, но в условиях такого точного оборудования и строгого контроля это требовало внимания. Елена Соколова, как и положено инженеру, провела дополнительные проверки, но не выявила причин. Системы терморегуляции работали идеально, корпус не имел микротрещин. Тем не менее, отклонение сохранялось. Протокол требовал поддержания постоянной скорости погружения до достижения глубины 1800 метров, после чего планировалось замедлиться и начать детальное акустическое сканирование. На протяжении следующих 1,5 часов команда продолжала фиксировать нарастающую интенсивность низкочастотных сигналов. Они становились не просто громче, они приобретали определенную структуру. 1240 UTC, глубина 1750 метров, давление 175 атмосфер, температура минус 1,75 градуса. Сигналы теперь отчетливы, их пики достигают 4 Гц. Ритм сложно описать. Он нерегулярный в строгом математическом смысле, но в нем есть нечто повторяющееся, как дыхание. Очень медленное, очень глубокое дыхание чего-то невообразимо огромного. Соколова снова доложила о падении температуры, теперь уже на 0,1 градуса в том же кормовом отсеке. Начали беспокоиться. Волков приказал провести полный диагностический цикл. Все системы в норме. Это не имеет смысла. Фрагмент из дневника Максимова. Логика здесь отказывается, как вы видите. В идеально функционирующем аппарате в стабильной среде необъяснимое отклонение. Инстинкты профессионалов уже должны были кричать об опасности, но научная методология диктует сначала исключить все известные факторы. И они исключали, скрупулезно, по пунктам. Когда Посейдон-4 достиг отметки в 1950 метров, до целевой глубины оставались считанные метры. Именно тогда произошел первый инцидент, который уже невозможно было списать на неисправность оборудования или особенности термодинамики. Из аудиозаписи, расшифрованной с большим трудом, поскольку она сопровождается низкочастотным фоновым шумом, который усиливался по мере погружения, мы слышим диалог. Шум помех, нарастающий низкий гул. Волков. Итак, Максимов, что мы имеем? До целевой точки 50 метров. Максимов. Интенсивность растет экспоненциально, Константин. Частоты стабильны, но амплитуда – это что-то невообразимое. Словно под нами целый город, который вибрирует. Соколова. Константин, у меня что-то с внешними датчиками давления. Показания скачут. Причем не хаотично, есть пики. Волков. Скачут. Объясните. Соколова. Не могу. Это не похоже на турбулентность. Давление в точке B7 альфа только что поднялось на 0,5 атмосферы, а затем вернулось в норму. Мгновенно. В других точках стабильно. Аномалия локализована?
Да, только там, правый борт, корма, в той же области, где я фиксировала падение температуры. Принять к сведению. Продолжаем медленное движение. Елена, проверьте калибровку датчика B7 альфа. Уже. Все идеально. Максимов. Константин, послушайте. Что там? Максимов. Это пульсация. Она изменилась, стала более направленной, словно она теперь знает, что мы здесь. Соколова. Внезапный резкий звук, похожий на удар. Что это было? Откуда? Максимов. По правому борту, прямо по тому сектору, где скакало давление. Датчики показывают ударную волну, локальный, но сильный импульс по корпусу. Повреждения? Нет, корпус выдержал, но это был стук, Константин. Я отчетливо слышал, прямо по корпусу. Стук на 2 километрах невозможно. Это мог быть сдвиг тектонических плит? Максимов. Частотный анализ исключает тектонику. Это был единичный, сфокусированный удар. И он был слишком точечный, слишком преднамеренный. Протокол прерывается здесь на несколько секунд, сопровождаемый лишь шумом помех и учащенным дыханием. Это был первый случай, когда на глубине 1980 метров при давлении в 198 атмосфер экипаж Посейдона-4 столкнулся с тем, что они назвали «стуком». Каким бы ни был источник, это не могло быть ничем известным нам. Кит не может с такой силой ударить по корпусу на такой глубине. Геологическая активность не производит столь точечных изолированных ударов. Техническая неисправность абсолютно исключено. Система внутренней диагностики немедленно зафиксировала бы любые отклонения в структуре корпуса. Именно в этот момент, по моим расчетам, рациональное мышление экипажа начало давать трещины. Они были учеными, они искали объяснения, но объяснений не было. Только факт, нечто, что не должно было существовать, только что дало о себе знать. 13:05 UTC, глубина 2000 метров, целевая точка, давление 200 атм, температура минус 1,8 градусов Цельсия, стоп-машина, зависаем, прожекторы на полную мощность, видимость 0. Абсолютная тьма. Но акустика – это нечто. Сигналы теперь ощущаются физически, корпус резонирует на низких частотах. Стук не повторялся, но напряжение в кабине запредельное. Соколова продолжает мониторинг датчиков. Максимов пытается локализовать источник сигналов. Идет медленное сканирование пространства вокруг. Ничего на сонаре, кроме ровного дна и нескольких небольших трещин, характерных для этой зоны. Никаких крупных объектов. Это невидимая угроза. Запись из бортового журнала «Волково». Взгляните на эту диаграмму акустического спектра, полученную с Посейдона-4 в тот момент. Вы видите доминирующий пик на 2,7 Гц с субгармониками на 0,9 Гц и 1,8 Гц. Это не шум, коллеги. Это сложный, организованный паттерн. Нечто издавало эти звуки. И нечто, как оказалось, слушало. Следующие полчаса были посвящены попыткам локализовать источник сигналов. Максимов использовал все доступные средства, методично прочесывая окружающее пространство. Но чем больше он пытался, тем сильнее становилась абсурдность ситуации. Источник был везде и нигде. Сигналы исходили отовсюду. Из воды, из дна, казалось, даже из самого корпуса батискафа. 13:35 UTC. Константин, я не могу его локализовать. Сигнал отражается от всего, но не имеет четкого источника. Словно сама вода пульсирует этим звуком. Мои приборы показывают, что он идет из-под дна, но также и сбоку, и сверху. Это невозможный эффект. Если бы это был объект, он должен был бы быть размером с небольшим континент, чтобы излучать такое со всех сторон. Слова Максимова, записанные в его дневнике. Именно в этот момент, как показывают данные телеметрии, произошел резкий скачок потребления энергии. Елена Соколова немедленно отреагировала. На аудиозаписи слышен писк тревоги.
Соколова. Константин. Потребление энергии возросло на 15%. Аварийная ситуация. Волков. Причина. Неизвестна. Все системы показывают норму, но суммарный расход, он запредельный. Будто мы пытаемся запитать что-то еще, помимо батискафа. Максимов. Шум. Затем крик. Там что-то есть. Волков. Где? Прожекторы. Они едва пробивают завесу, но я видел тень, огромную, прямо перед нами. Соколова. Голос дрожит. Датчики показывают аномальное уплотнение воды по курсу. Коэффициент вязкости изменился. Незначительно, но... Волков. Объект? Не могу сказать. Слишком размыто. Но оно движется. Медленно. В нашу сторону. Соколова. Расход энергии продолжает расти. Уже 20%. Начинается перегрев аккумуляторов. Волков. Отключить все второстепенные системы. Снизить мощность прожекторов. Максимов. Опишите, что видите. Оно не отражает свет, Константин. Оно поглощает его. Это не просто тень. Это провал в пространстве. Акустика. Акустика теперь, она не просто пульсирует. Она шепчет. Шепчет? Что вы несете, Игорь? Я не знаю. Это не звуки. Это ощущение. Оно говорит. Я чувствую его. Соколова. Константин, я слышу стук. Снова. Теперь он повсюду. Откуда? Изнутри, Константин. Он бьет по корпусу изнутри. И вот тут, коллеги, логика окончательно капитулирует. Стук по корпусу на глубине 2 километров. Стук, который сначала был извне, а затем, по свидетельству Соколовой, раздался изнутри. Батискаф, рассчитанный на выдерживание чудовищного давления, вдруг начал испытывать внутренние удары. Расход энергии, который не имел никакого рационального объяснения. И видение Максимова – провал в пространство, нечто, что поглощает свет и шепчет. В этот момент, по данным телеметрии, связь с Посейдоном-4 начала прерываться. Акустический модем, который до этого передавал данные с незначительными помехами, теперь выдавал лишь обрывки информации, сопровождаемые чудовищным низкочастотным шумом, который полностью заглушал человеческие голоса. Последние зафиксированные данные телеметрии показали резкий скачок давления не на корпусе, а внутри него, после чего последовал обрыв связи. Полный, абсолютный. Официальная версия говорит о разгерметизации. Но разгерметизация, вызванная внешним давлением, не вызвала бы такого скачка внутреннего давления. Скорее, это был бы мгновенный коллапс, имплозия, которая не оставила бы после себя ничего, кроме мельчайших обломков. Однако поисковая миссия, отправленная на место через несколько недель, обнаружила лишь несколько деформированных фрагментов обшивки, разбросанных на площади в несколько квадратных километров. Никакого кратера, никакого явного эпицентра взрыва или имплозии, словно Посейдон-4 просто исчез или был разобран. Последняя запись в бортовом журнале Волкова, сделанная, судя по всему, в спешке, дрожащей рукой, прежде чем протокол прерывается здесь. 13:48 UTC. Они повсюду. Нечто, оно проникает. Корпус, он поет. Не знаю, что это. Максимов, он кричит. Говорит, что видят лица в воде. Соколова пытается активировать аварийный всплытие, но системы, они не слушаются. Стук, он не снаружи, он идет изнутри меня. Я чувствую, как оно давит, не давление воды, давление чего-то другого. Помогите. И на этом запись обрывается. Глубина 2000 метров. Температура минус 1,8 градуса. Давление 200 атмосфер. И нечто, что стучало по корпусу, проникало внутрь и, по всей видимости, даже в сознание экипажа.
Это изначально было лишь прелюдией к ужасу, который не укладывается ни в одну научную парадигму. Мы до сих пор не знаем, что именно произошло там, на дне зоны А7, но мы знаем, что официальная версия – это ложь. И то, что они слышали, было не просто стук по корпусу, это был стук по двери нашего понимания реальности. И, судя по всему, эта дверь распахнулась. Коллеги, взгляните на эти данные, если у вас еще хватает духу. Мы здесь не говорим о гипотезах, это, если угодно, первичные протоколы. Обрывки, да, но обрывки, от которых стынет кровь, когда начинаешь их собирать воедино. То, что я сейчас представлю, это реконструкция первых критических часов миссии подводной лодки Нирей-7. Напомню, что ее задача заключалась в картографировании донных структур в зоне аномальной гравитационной активности, о которой мы уже говорили. Стандартная процедура, глубоководное погружение, рутинные измерения. Или, по крайней мере, так это должно было быть. Изначальный спуск по всем показаниям бортовых журналов проходил без каких-либо существенных эксцессов. Нирей-7 – аппарат не новый, но надежный, с усиленным титановым корпусом, рассчитанный на экстремальные глубины. Экипаж под командованием капитана Петрова был опытным, прошедший десятки подобных погружений. Температура забортной воды, давление, соленость – все строго соответствовало расчетным кривым для заданной точки впадины. Протоколы радиосвязи показывают стандартный обмен данными с базовым судном. Температура внешнего контура стабилизирована, давление 180 атмосфер, рост согласно графику, все системы в зеленой зоне. Монотонность, обыденность. Это важно понимать. Они не ждали ничего экстраординарного. Они были готовы к давлению, к темноте, к изоляции, но не к тому, что пришло позже. Именно на отметке 1850 метров, если верить хронологии, восстановленной по фрагментам бортового журнала капитана Петрова, были зафиксированы первые отклонения. Не критические, не требующие немедленного всплытия, скорее странности, которые сначала были списаны на инструментальные шумы или локальные особенности среды. Взгляните на эту запись из журнала. 2017 GMT. Нестабильные показания гидрофона. Фоновый шум не соответствует табличным значениям для данной глубины и географической точки. Зафиксирован низкочастотный рокот, едва различимый на фоне работы собственных систем. Частота в диапазоне 12-18 Гц. Амплитуда плавающая, но с выраженной периодичностью. Природа шума представляется совершенно неорганического происхождения. Проверили все системы, внешние и внутренние, калибровка в норме. Смещение кабеля гидрофона исключено. Возможен резонанс с донными структурами, но крайне маловероятно при текущей скорости и азимуте. Это первая зацепка. Неорганического происхождения, понимаете, док? Ни рыба, ни кит, ни геологический сдвиг. Что-то, что не вписывается в биологическую или тектоническую модель. Субъект, капитан Петров, описывал это уже позже в своих полубезумных записях как глухой пульс океана. Он не имел в виду сердцебиение, он имел в виду что-то механическое, гигантское, но при этом живое в каком-то чудовищном смысле. Он говорил о ритме, который нельзя было отнести ни к чему знакомому, но от которого кровь стыла в жилах. Давление продолжало расти, и с ним это необъяснимое акустическое присутствие. На 1900 метрах рокот стал более отчетливым. Бортовые системы начали фиксировать едва уловимые, но нарастающие вибрации корпуса, которые не могли быть объяснены внутренней работой реактора или насосов. Я проанализировал данные акселерометры. Отклонения были минимальными, в пределах погрешности, но они коррелировали с гидрофонными пиками. Это уже не просто звук, это физическое воздействие. Команда, естественно, пыталась игнорировать его, списать на резонанс, допустим, с каким-то специфическим частотным спектром, присущим этой конкретной точке впадины, или на геологическую активность, подземные толчки, микроземлетрясения, хотя сейсмические датчики не фиксировали ничего значимого. Они перепроверяли каждый контур, каждую панель, каждый датчик, запустили диагностические протоколы полного спектра. Ничего,
Все в норме. В журнале старшего инженера Леонида Козлова есть пометка 2045 GMT. Капитан приказал заглушить часть вспомогательных систем для минимизации собственных шумов. Рокот сохраняется. Попытки фильтрации дают неудовлетворительный результат. Ощущение, будто он проникает сквозь саму сталь. Мы находимся в герметичной капсуле, док, но этот звук, он не извне, он изнутри. Нет, не так, он отовсюду. Именно здесь, я считаю, логика начала отказывать. Не сразу, не резко. Это был медленный, подспудный процесс размывания рациональных основ. Мы знаем, как работает человеческий мозг в условиях изоляции и стресса. Он ищет объяснения. Когда их нет, он начинает создавать их. Но в данном случае даже самые параноидальные гипотезы не могли объяснить абсолютную аномальность этого явления. Этот пульс, так его стали называть члены экипажа, был слишком регулярным. Не хаотичный шум, не случайный удар. Это был ритм. Неумолимый, механический, но в то же время вызывающий первобытный ужас своей иррациональностью. Взгляните на распечатку спектрограммы за период с 20:30 по 21:15 GMT. Пики в диапазоне 14,2 Гц, 14,3 Гц, 14,2 Гц, 14,3 Гц. Интервалы между пиками с точностью до миллисекунд. Как будто гигантский механизм медленно набирал обороты или, что еще страшнее, просто существовал, дышал где-то там, в бездне, не обращая на них никакого внимания. Или, быть может, обращая? Они пытались синхронизировать его с чем угодно, с оборотами винтов, с работой гироскопов, с собственным сердцебиением. Нет, коллеги, ничего не подходило. Этот пульс был чуждым. Он не подчинялся ни одной известной физической или биологической закономерности. Он был там, на глубине, где, согласно всем нашим знаниям, не должно было быть ничего, кроме безмолвия, кроме мертвой, холодной воды и донных отложений. В 21:00, когда Нирей-7 уже миновал отметку в 1950 метров, Петров приказал снизить скорость до минимума и перейти в режим полной акустической маскировки. Заглушить даже реактор, работая на аварийных аккумуляторах. Полная тишина внутри. Чтобы услышать его. Лучше. Дальше. И они услышали. Теперь это был не просто рокот, это были удары. Глухие, тяжелые, отчетливо различимые удары по корпусу. Не хаотичные, ритмичные. Протокол прерывается здесь на несколько минут, прежде чем возобновиться с новой записью, сделанной уже совсем другим тоном. Тон, в котором научная сухость уступила место ошеломляющему, леденящему душу осознанию. Осознанию того, что они не одни в этой бездне, и что то, что было там с ними, не подчинялось ни одному из законов, которые они знали. Взгляните на эту запись, коллеги. Обратите внимание на временную метку. 21:03 по Гринвичу. Глубина 2010 метров. Точка погружения, известная нам как бассейн Харона, одна из наименее изученных областей Срединно-Атлантического хребта. Температура воды на этой отметке составляла 2,8 градуса. Давление – чудовищные 201 атмосферы. Батискаф Надир-4, оснащенный экспериментальной титаново-композитной оболочкой, был рассчитан на 300 атмосфер с 5-кратным запасом прочности. Это не просто инженерия, это почти искусство. Создание замкнутой, самодостаточной капсулы, способной выдержать условия, что превратили бы обычную подводную лодку в смятый жестяной стакан. Протокол миссии был четко расписан. Сбор геофизических данных, тестирование новых образцов биолюминесцентной аппаратуры и, разумеется, поиск новых форм жизни на глубинах, где солнечный свет не проникал никогда. Никаких аномалий не предвиделось. Экипаж – 3 человека. Капитан Свен Ларсон, гидроакустик Марк Галлахер и биолог Аннабель Рид. Все специалисты высшего класса с многолетним опытом глубоководных исследований. Люди, чья психика, по идее, должна была быть крепче адаманта. И вот на этой глубине, в этот час, произошло то, что навсегда изменило наш взгляд на бездну.
Протокол прерывается здесь, коллеги, и начинается то, что я могу лишь назвать аберрацией. Согласно расшифровке аудиозаписи с капитанского мостика, мы слышим сначала фоновый шум, привычное гудение систем жизнеобеспечения, тихий шелест рециркуляторов воздуха и вдруг звук, негромкий, но отчетливый, глухой металлический удар. Галлахер, оператор гидролокатора, реагирует первым. Его голос, поначалу спокойный, профессиональный, как всегда, слегка хрипловат от усталости. «Капитан, у нас нечто. Внешний корпус. Кажется, удар». Ларсен. Его голос всегда был воплощением нордического спокойствия, даже в стрессовых ситуациях. «Удар? Обломки? Проверьте датчики. Что показывает сонар?» «Сонар чист, сэр. Ничего в радиусе 50 метров. Никаких крупных объектов. Это странно». Здесь логика отказывает. На такой глубине обломки, способные произвести такой звук по титановой обшивке, должны быть либо огромны, либо обладать невероятной плотностью. И в любом случае сонар бы их зафиксировал. Но он был чист. Никакого эха, ничего. Пауза в записи длится секунд 15. Слышно, как Галлахер что-то печатает на клавиатуре, затем короткий выдох Рид. Она, вероятно, пытается взглянуть на мониторы, проверить показания. И затем снова тот же звук, глухой, отчетливый, металлический. Один удар, затем второй, третий, пауза. И снова 3 удара. 1, 2, 3. Галлахер замолкает. На записи слышно лишь его прерывистое дыхание. И голос капитана, уже лишенный прежнего спокойствия, в нем проскальзывает нотка напряжения. «Марк, что это было?» Я не знаю, сэр. Это не обломки. Это прямо по корпусу. И это не случайно. Это повтор». Субъект описывал это как ритм. 3 удара, пауза, 3 удара. Не хаотичный стук случайных столкновений, а нечто упорядоченное. Нечто, что предполагало намерение. На этой глубине, в кромешной тьме. Позвольте мне подчеркнуть физическую невозможность этого явления. На глубине 2010 метров давление воды настолько колоссально, что способно сжать сталь как фольгу. Любой объект, не обладающий невероятной прочностью и сопротивлением к сжатию, был бы мгновенно уничтожен. Титановый сплав Надира-4 был специально разработан, чтобы выдерживать эти нагрузки. Чтобы произвести такой отчетливый металлический стук по внешнему корпусу, по слою титана толщиной в несколько сантиметров, объект должен был обладать массой и кинетической энергией, которые, опять же, не могли бы остаться незамеченными сонаром. Более того, он должен был быть способен существовать в этих условиях. Какие известные нам формы жизни способны на такое? Никакие. Галлахер – человек, который провел под водой большую часть своей жизни, человек, который доверял приборам больше, чем собственным ощущениям, начинает ломаться. Его голос становится выше, в нем слышится неприкрытое отчаяние. «Мы ничего не видим на внешних камерах, капитан. Сонар чист, абсолютно чист, но он стучит. Слышите? Он стучит!» На записи слышна серия быстрых панических нажатий на клавиши. Вероятно, Галлахер лихорадочно переключал режимы сонара, пытаясь ухватить хоть какое-то эхо. Но все без толку. Титановая оболочка батискафа вибрировала от ударов, которые не имели видимого источника. Рид, биолог, до этого молчавшая, издает тихий, прерывистый вздох. Ее голос дрожит, когда она говорит: «Капитан, это невозможно. Что может так стучать? Здесь нет ничего живого, что могло бы обладать такой силой. Или мы просто не знаем?» Именно это «мы просто не знаем» и было самым страшным.
Все их научные знания, весь их опыт, вся их подготовка – все рушилось перед лицом этого простого, повторяющегося звука. Это был не удар обломока, это был не скрежет геологической активности, это был стук. Стук, который носил оттенок вопроса, вызова, а может быть и чего-то гораздо более зловещего. Стук, который не должен был существовать. Ларсон пытается восстановить контроль, но его голос выдает внутреннюю борьбу. «Марк, Аннабель, успокойтесь. Это может быть акустический феномен, резонанс или...» Но он сам не верит своим словам. Слишком отчетлив был этот звук, слишком ритмичен. Резонанс не бывает таким. И в этот момент стук повторяется. Еще 3 удара. Глухие, отчетливые, металлические. Представьте себе, коллеги, вы находитесь внутри тонкой металлической скорлупы, окруженной километрами непроницаемой тьмы и давлением, способным мгновенно вас уничтожить. И по этой скорлупе кто-то стучит, кто-то, кого вы не видите, кто-то, кого не улавливают ваши самые чувствительные приборы, кто-то, кто по всем законам физики не должен существовать в этом месте, но тем не менее он есть, и он общается. Давление внутри батискафа на фоне нарастающей паники экипажа, казалось, росло вместе с внешним. Приборы показывают стабильные параметры, но внутреннее напряжение, невидимое и неосязаемое, сжимало людей куда сильнее, чем толще воды. Галлахер, как я уже говорил, был опытным специалистом. Он доверял электронике, цифрам, графикам. Его мир был миром логики и измеряемых величин. И этот мир только что разлетелся вдребезги. «Капитан, я не могу это объяснить». Голос Галлахера теперь почти вибрирует от нервов. «Сонар, он как будто слепой. Или это существо, оно не отражает волны, или оно поглощает их. Но как? Чем?» Это были вопросы, на которые у нас до сих пор нет ответов. Субъект не просто стучал, он игнорировал все попытки его обнаружить, что лишь усиливало ощущение его неземной природы. Ларсон, вероятно, пытается принять решение – эвакуация, подъем, но что, если это существо последует за ними? Что, если оно уже знает о них? Попробуйте воспроизвести сигнал Марк. 3 коротких импульса. Посмотрим, что произойдет. Это было рискованно. Попытка вступить в контакт с неизвестным, которое могло быть враждебным на его территории, в его стихии. Но что им оставалось? Молча сидеть и ждать, пока стук, возможно, не превратится в нечто худшее? На записи слышно несколько щелчков, затем низкий, короткий гудок, трижды повторяющийся, исходящий от гидролокатора. Звуковые волны, посланные в бездну в надежде на ответ. Тишина. Несколько долгих, мучительных секунд. Экипаж замер. Вероятно, они смотрели друг на друга в ожидании. Или, что более вероятно, на пустые экраны сонара и внешних камер. И затем ответ. Не 3 удара, не 6, 9. 4 серии по 3 удара, с той же короткой паузой между сериями. 12 ударов. Это было не просто повторение, это была реакция. Увеличение интенсивности, увеличение сложности. Рид вскрикивает. Короткий испуганный звук. Оно ответило, оно поняло, или оно принялось. Паника начинала захлестывать мостик Надира-4. Рациональный мир трещал по швам. Ларсон, Марк, что происходит? Что оно? Я не знаю, сэр. Оно стучит, он стучит. И громче. Кажется, оно приближается. Последние фразы Галлахера звучат уже не как отчет оператора, а как истерический крик человека, который столкнулся с абсолютным, необъяснимым ужасом. Его голос ломается, переходит в хрип. «Мы ничего не видим на внешних камерах. Сонар чист, но он стучит, он стучит!»
Это была кульминация этого фрагмента. Звук стука, теперь уже не просто глухой, но ощутимо вибрирующий по корпусу, пронизающий батискаф, был последним, что четко зафиксировала аудиозапись. За ним последовал хаотичный набор шумов, крики, скрежет, обрывки фраз, не поддающиеся расшифровке. И затем обрыв. Полный обрыв связи. Взгляните на данные, коллеги. Анализ остаточных вибраций корпуса, записанных бортовым регистратором за мгновение до потери связи, показывает, что частота и амплитуда этих стуков резко возросли. Они перестали быть просто звуком и стали ощутимой физической нагрузкой на конструкцию. Как будто это нечто решило перейти от диалогу к чему-то более прямолинейному. Именно здесь, на этой глубине, где давление способно сжать сталь как фольгу, где, по нашему пониманию, не может существовать ничего, что способно так воздействовать на титановый сплав батискафа, логика окончательно отказывает. Мы столкнулись с феноменом, который не вписывается ни в одну из наших категорий. Это был не просто неизвестный вид. Это была сущность, способная взаимодействовать с нашей техникой, понимать наши сигналы и, возможно, даже имитировать их, но при этом оставаться невидимой и неосязаемой для наших самых совершенных приборов. Это был диалог с безымянным, и экипаж Надира-4 поплатился за него сполна. Что это было? Древний организм, эволюционировавший до неузнаваемости в абсолютной тьме? Или нечто, что никогда не было живым в нашем понимании? Субъект описывал это как невидимую руку, стучащую из-за грани реальности. И после всего, что я видел, коллеги, я склонен ему верить. Протокол прерывается здесь, оставляя нас один на один с этим ужасающим вопросом. И стук, этот отчетливый, металлический стук, до сих пор звучит в моих кошмарах. Взгляните на эту запись, коллеги. Это уже не просто аномалия, не статистическая погрешность или неверная интерпретация данных. Это прямое, недвусмысленное воздействие. Это агрессия, целенаправленная и методичная. Мы отслеживали этот феномен на протяжении почти 1,5 часов. Тот самый стук, который поначалу был редким, почти ритмичным, как некий зловещий метроном, отмеряющий последние минуты спокойствия, начал меняться. Протоколы, восстановленные с поразительной тщательностью из обрывочных логов аварийного буя, указывают на резкое экспоненциальное увеличение частоты. Если ранее интервалы между одиночными, глухими ударами составляли от 15 до 30 секунд, создавая иллюзию дистанции или случайности, то к 21:30 GMT они сократились до 3-5 секунд. Каждая пауза между ударами становилась все короче, все напряженнее, словно нечто снаружи набирало темп, подготавливая решающий натиск. А затем этот ритм, он словно сломался, разорвался на части под воздействием необузданной силы. Стук стал абсолютно хаотичным, непредсказуемым. Каждый удар отличался по силе, по точке приложения, по тембру, от глухого, утробного бум до резкого, пронзительного дзынь, эхом раздававшегося по металлу. Это уже не было исследованием внешней среды, не было случайным контактом с геологической формацией. Это было попыткой взлома, систематической, настойчивой, яростной. Субъект, капитан С, в своем бортовом журнале, том самом, который мы чудом извлекли из фрагментов оплавленного аварийного буя, описывал это с потрясающей, почти клинической отстраненностью, столь характерной для обученных военных даже перед лицом немыслимым. 21:35 GMT. Нечто бьет по корпусу. Не по одной точке, что характерно, словно обходит нас по периметру, прощупывая уязвимости, ищет, где тоньше. Звук глухой, но вибрация идет по всему аппарату, пронзает его насквозь.
как будто огромный, невидимый кулак стучит по тонкой бочке, пытаясь ее раздавить. И вот здесь, коллеги, чистое наблюдение капитана переходит в объективные данные датчиков. Датчики вибрации, установленные по всему периметру внешней обшивки, которые до этого фиксировали лишь фоновые шумы и минимальные резонансы от работы систем жизнеобеспечения, шепот гидравлики, легкое гудение электромоторов, начали зашкаливать. Стрелки метались в красной зоне. Пиковые значения амплитуды колебаний превысили допустимые эксплуатационные нормы в 3, а затем и в 5 раз. Мы говорим о нагрузках, способных вызвать усталостное разрушение материала, о которых конструкторы обычно даже не задумываются, поскольку они выходят за рамки всех мыслимых сценариев. Аппарат, рассчитанный на экстремальное давление, спроектированный как неприступная крепость, начал буквально дрожать, вибрировать с такой силой, что по расчетам могла начаться микротрещина в силовом каркасе. Внутренние аудиозаписи, расшифрованные с поврежденного регистратора, который каким-то чудом сохранил несколько последних мегабайт информации, передают не просто панику, а ее нарастающую, удушающую волну. Сначала это были сдавленные голоса, отрывистые команды, полное напряжение и попытки сохранить контроль. Держитесь, проверить герметичность, доложить состояние. Затем, на отметке 21:40 GMT, мы слышим нечто иное. Голос инженера К, обычно спокойный и размеренный, срывается на фальцет. Он кричит о том, что батискаф начало трясти так, словно его взяли в тиски из невидимой стали и пытаются разорвать на части. Мы как в шейкере, оно нас крутит. Скрежет металла, стук аппаратуры, падение незакрепленных предметов – все это сливается в какофонию, которая нарастает с каждой секундой, заглушая попытки капитана восстановить порядок. Анализ спектрального состава звука, проведенный нашими специалистами, показывает, что помимо мощных ударных воздействий появляется новый, крайне тревожный компонент – низкочастотный резонанс, который, по нашим расчетам, мог быть вызван только синхронным, координированным воздействием на несколько точек обшивки одновременно. Это не волны, это не глубинные течения, способные вызвать такую деформацию. Это интеллектуальное воздействие. 21:45 GMT. Попытка всплытия. Сухой, почти безэмоциональный голос капитана С. Зачитывает в эфир. Но даже сквозь помехи, сквозь нарастающий гул и вой, в его интонации проскальзывает отчаяние, почти мольба. Скорость набора высоты критически низкая. Маневренные двигатели работают на пределе, на красной отметке оборотов. Мы не движемся вверх, мы стоим на месте. Что-то держит нас, или кто-то. Оно не отпускает. Здесь протокол прерывается на несколько секунд, заполненных лишь гулом перегруженных моторов, треском разрядов и нарастающим пронзительным металлическим скрипом, который, судя по всему, был предвестником структурного разрушения. И вот самый тревожный фрагмент, который заставляет меня пересматривать все наши представления о глубоководной биологии, о границах возможного. Капитан, после секундной паузы, во время которой, по всей видимости, он пытался осмыслить происходящее, продолжает. Мы слышим скрежет по обшивке. Не стук, нет, это не удары, это скрежет, похоже на когти, что-то острое и твердое, процарапывающее металл. Когти на глубине 2 километров, в абсолютной, непроглядной темноте, где, согласно нашим моделям, могут существовать лишь формы жизни, адаптированные к минимальной метаболической активности, к медленному существованию. И при этом способные оставить борозды на титановом сплаве, предназначенном выдерживать давление в сотни атмосфер. Логика здесь отказывает, коллеги. Любая рациональная, научная логика, основанная на известных нам формах жизни, на принципах биомеханики, на пределе прочности материалов, рушится перед этим свидетельством. Мы можем говорить о гигантских кальмарах, о неизвестных видах рыб, но ничто из этого не объясняет ни силу, ни характер воздействия.
Но эмоциональный фон записи, те интонации, тот надрыв в голосе капитана, они говорят сами за себя. Это не ошибка идентификации, это не галлюцинация, вызванная азотным наркозом или кислородным голоданием. Системы жизнеобеспечения на тот момент еще работали в штатном режиме, хотя и с перебоями. Это ужас, неприкрытый, первобытный ужас, проникающий сквозь научную дисциплину. В этот момент субъект Д, младший офицер, который до этого момента вел себя относительно сдержанно, пытаясь помогать капитану, начал кричать. Его голос, искаженный страхом и, возможно, уже нарастающим кислородным голоданием от перегрузки систем фильтрации, прорывался сквозь общий шум и вой обшивки. Он описывал огромные тени, скользящие за иллюминатором. Они повсюду, смотрите, эти тени, они огромные, гигантские, они нас окружают. Внешние камеры, однако, продолжали показывать только непроглядную черноту, абсолютную, беззвездную бездну. Мы проанализировали записи внешних камер с максимальным усилением, с настройками контрастности, способными выявить мельчайшие частицы планктона на этом фоне, способными уловить свет от биолюминесцентных организмов на расстоянии десятков метров. Ничего, только черная, вязкая пустота, поглощающая свет и надежду. Это заставляет предположить, что видения Д были либо крайне интенсивной формой галлюцинации под воздействием паники и нечеловеческого давления на психику, либо нечто, способное воздействовать на сознание напрямую, без видимых оптических следов, проецируя образы ужаса непосредственно в мозг. И я, признаюсь вам, коллеги, склоняюсь ко второму, столь же иррациональному, но бесконечно более пугающему варианту. Это не просто существо из плоти и крови. Последние секунды записи. Это не поддается описанию. Это просто конец. Сначала раздирающий уши невыносимый скрежет, который, по данным акустического анализа, был вызван чем-то огромным, прочным и острым, целенаправленно воздействующим на обшивку батискафа, раздирающим ее. Звук, который должен был быть не «вот и все, что мы имеем, коллеги». Протокол прерывается здесь. Посейдон-4 так и не был найден. И это, пожалуй, самая зловещая деталь во всей этой истории. Ни обломков, ни следов разгерметизации, ни масляных пятен на поверхности, которые неизбежно всплывают после катастрофы подводного аппарата, тем более такого размера. Ни единого фрагмента, ни даже микроскопической металлической пыли, которую могли бы уловить наши самые чувствительные спектрометры. Ничего. Как будто его никогда и не было. Как будто он не просто потерпел крушение, а был стерт из реальности, поглощен без остатка. Мы провели поисковую операцию, превосходящую по масштабу все предыдущие. Подводные дроны, глубоководные сканеры, магнитометры, гидроакустические комплексы. Мы задействовали все доступные средства. Сектор, где был зафиксирован последний сигнал и где предположительно произошла катастрофа, был прочесан вдоль и поперек с разрешением до нескольких сантиметров. Ничего. Только ровное, нетронутое дно, покрытое илом и гигантскими трубчатыми червями, абиссальная пустыня, какой мы ее привыкли видеть. Ни одной аномалии, ни одного всплеска магнитной или гравитационной активности, которые могли бы указывать на присутствие массивного объекта, даже если бы он был погребен под слоем осадков. Это просто невозможно с точки зрения физики. Исчезновение такой массы, как Посейдон-4, противоречит фундаментальным законам сохранения. Логика здесь отказывает полностью. Мы говорим о судне, способном выдерживать колоссальное давление, построенном из передовых титановых сплавов, оборудованном дублирующими системами жизнеобеспечения и аварийного всплытия. Шанс на то, что он просто рассыпался без следа, ничтожен. Даже если бы произошла мгновенная